День четвертый нашего большого путешествия, и мы следуем строго на север. Вот такая природа уже начинает преображаться в лесотундру, но пока это еще тайга. Елки, березы, характерный мох, трава уже, они свойственны более северным широтам. Так красиво, очень красиво. Здесь каждый климатический пояс по-своему уникален. Есть такие пролески, где такое чувство, пожар был или что-то еще, покрыто мелкими сосенками. Здесь растут, как говорил мой дядя, корабельные сосны. Вообще это идеальное дерево для того, чтобы возводить деревянные дома. А вот, кстати, тот самый пролесок, где маленькие-маленькие деревья. Вот я сейчас увеличу. Вот. Огромная территория.